лисицы очень рано вышли летом на простор. Выбрали в лесу полянку и зажгли большой костер. Но беда подкралась вдруг, загорелось все вокруг. Ярко-красные массивы устремились в небеса. Волк бежал, что было силы, и исчезла вмиг леса. Дым поднялся до небес, зажидал волшебный лес. Птицы те, что песни пели, замолчали навсегда. Воздух и птицы сгорели, не осталось и следа. Стало много сил, никого не посетил. Медвежата и волчата погибали на пути. Жалко плакали бельчата, не хватало синити. Все унес с собой огонь и оставил след сырой. Звери те, что уцелели, осуждали жуткий смерч. Все понятия не хотели. Кто же мог их дом поджечь? Осенний ров чечицы поддержали разговор. Это волк, а с ним лисица. Отвыкай, здесь костер. Очень плохо поступили. Под друзей своих забыли. Тут Топтыгин рассердился. Как же можно так шутить? Тут час распорядился хулиганам объяснить. Что такое развлечение? Это будто престол.